элементарно, здесь свобода и не пахнет. Здесь только есть слово и все в целом. В дальнейшем будущем начнут набирать новую армию. И законы поменяются для всех граждан Украины. И как минимум, потом мы начали брать уже детей бы на войну. Это Украина, тут нету такого, то, что как бы свобода. Сейчас нагребут всех, людей бьют, ЦКшники. И в целом, как бы, ну, здесь нет смысла оставаться, потому что в этой стране нету будущего. Мне 24 уже, грубо говоря, меня не выпустят. Вот мне говорят, сколько раз бы у тебя была возможность бы уехать. Уехал бы, я говорю, да. Ну, потому что, во-первых, как бы, здесь реально нет смысла ничего как бы делать. В целом, как бы, все, кто говорят, что, типа, это моя страна, типа, это, как бы, мой долг, отдавать стране долг. Я когда-то услышал такие слова, довольно интересные по поводу родителей Вот мои матери когда спросили, вот, для кого она родила меня. Она сказала, для себя. В итоге, если она меня родила для себя, тогда кому я что должен? И не выехала. Ну как, чему? Украина найкраще. У меня был вариант выехать, но я решила остаться, чтобы получить украинскую освіту, чтобы быть украинским специалистом и быть тут. Я бы не выехала, потому что как бы у меня такое было желание, такое было. Я приїхала ще раніше. Я вважаю, що Україні потрібні будуть спеціалісти, які б відбудовували країну далі. У мене професія, моя майбутня, вона саме цьому і буде сприяти. Я б хотіла допомогти Україні відновитися, стати такою, як вона була раніше, і навіть ще краще. Тому я вважаю, що потрібно буде залишатися зі своєю країною. Якщо довже буде кінця війни, так я являюся військовослужбовцем, і влада тут не зміниться. как же это так бо я планую в принципе выдавать из-за кордон я письменник с украины не мне и тут хорошо в принципе ну не ну и тут тоже конечно в принципе в украине тоже нормально если в принципе все наладится и вода запачка то зачем выезжать здесь люди получше знаете я в европе был во многих городах я скажу, что лучше нашей Украины, а тем более Харькова, города нет. Уютный, красивый, комфортный город. Так что я всем, кто уезжает и хочет уехать, советую остаться в Украине и дать пользу Украине. И тем более Харьков надо строить, достроить и стать членом общества. думаю, на какое-то время посмотреть, да, немножко расслабиться, получается, успокоиться, заработать деньги и сюда приехать уже. У меня тут еще планы, надо еще много реализовать. Не, напевно. Ну, мне тут подобаются друзья, все, родичи. Были варианты, но не выехала. Ну, те же самые родичи. Ты а сейчас считаешь, что Батьки наполягали, але я выбрала навчатися и не выезжать за кордон.